15 квітня перед колективами Центральної районної лікарні та центру первинної медико-санітарної допомоги представили нового виконуючого обов'язки головного лікаря цих двох медичних установ. Ним стала лікарка з Донецька Валентина Пилипець. Старше у меня 20 лет. Я работала в городе Донецке. Приехала в Покровск в 2015 году. Имею высшую категорию. У меня есть опыт зарубежный, у меня есть тренинги. Я все время развиваюсь, я не стою на месте. Я понимаю, что медицина современная очень быстрыми шагами развивается, и нам нужно следовать современной медицине. Я хочу почути кожного, каже нова виконуюча обов'язки головного лікаря. В першу чергу Валентина Андріївна планує поспілкуватися з кожним, хто працює в колективі. Я познакомлюсь з колективом, постараюся познайомитися з кожним. Я хочу услышати кожного і розібратися, які проблеми присутствують. На робочих місцях. і моя задача рішати проблеми, щоб було комфортно моїм сотрудникам і щоб була професіональна оказана допомога нашому населенню. Екс головний лікар Сергій Шудько про своє звільнення дізнався від мера у п'ятницю, 12 квітня. Жодних пояснень він при цьому не отримав. Сергій Леонідович поки не хоче коментувати ситуацію, що склалася. Ну, ну чого ви мене мучаєте? Ну, все самі слышали. Ну, ну ви все... я вам Еще раз повторюю, я дам абсолютно. интервью я вам обещаю, все расскажу. Я сказал то, что я ее знаю, как бы то, что я видел. Человек порядочный, насколько я знаю. Поэтому ей будет сложно. Для коллектива эта стала справжним сюрпризом. Как вы думаете, если коллектив работал какое-то время с одним руководителем, только к нему привыкли, только в общем -то, начали что-то вместе решать, что-то вместе совершать, что-то вместе делать, и получается, вы понимаете, ну не очень как-то даже по-человечески. Вот как, я все понимаю, да, мэр города, он сейчас на контракт берет всех первых руководителей. Это его право, это законное право, это все. В медицине это совершенно по-другому, в медицине это более тонко, в медицине это более психологично. Тут надо, чтобы главный врач не только имел квалификацию свою как, как, как врач, как медик, но еще и был хорошим психологом и, наверное, хорошим менеджером. За коллектив, ну что, коллектив, конечно, возмущен, потому что... Если бы даже хотя бы на какое-то время взяли главного, исполняющего главного врача из нашего коллектива, нам было бы легче привыкнуть к вот этой перемене и потом бы постепенно бы внедряли бы в должность кого-то либо со стороны. Был один руководитель, будет второй руководитель, как говорится. Будем как, уважать, принимать, выполнять ее руководство. Ну, поживем, увидим. А там как жить покажет. Ну, хочу сказать, что я не все время, сколько на должности главный врач, я работала его заместителем, работалось нам хорошо, комфортно и уверенно всему коллективу. Мы себя чувствовали, ну, как за каменной стеной, понимаете, он всегда э, старался за, поддерживать коллективы, всегда мы и шли вместе вперед, и реформу мы, в принципе, не знаю, о чем говорили мэрия, но то, что мы планируем, у нас есть масса проектов по перепрофилированию больницы, все это, это все вынесено уже на обсуждение департамента, об этом всем мы говорим, все это в проектах, все заложено. Ну, может быть, не хватало финансового ресурса, который не от нас зависит, для того, чтобы это все провести и вложить, понимаете, это все быстрее воплотить в жизнь. С этим были, конечно, проблемы, именно финансирование. Сейчас при изменении статуса больницы, да, при переходе его, это ну, ставит под вопрос некоторые моменты юридические, все. И э, как дальше, какое видение более подробных нам никто не пояснял. Да, мы не знаем, что, как оно будет конкретно по развитию больницы, оказанию... Умаші нашому насіленню, і населенню всього регіону». працівники лікарні запевнили наших журналістів, що напередодні ніякі зустрічі з колективом не проводились. Тому всі питання, що хвилюють медичний персонал лікарні, були озвучені в ході представлення нової чільниці лікарні. Руслан скажіть, будь ласка, чим визвана необхідність саме в імінаве час, коли ще що не обриділість навіть по виборам по всім. Увольнять главного врача, делать в коллективе какие-то вот такие вот стихийные какие-то колебания. Что, что вы хотите этим сказать или как? Почему вот именно сразу, вот ни с того ни сего, главный врач почему-то стал не Смотрите, вообще никакие не стихийные. С Сергеем мы говорили об этом на протяжении последних полугода. Были поставлены ряд задач по приобретению оборудование по внедрению страховой медицины, по внедрению а, непосредственно в лаборатории. То есть ряд было поручений, которые просто а, систематически не доводились до, а, до ну скажем, до рабочего завершения. И я понимаю, что здесь а, есть сложность. То есть Сергею Леонидовичу функция реализации этих проектов, она ему дается сложной. Врач будет новый, пока она с, с коллективом в общем-то, ну, присмотрится, пока коллектив не присмотрится, это пройдет время. Зараз нужно ли це все міняти? Вот да, да, я я что... Колектив ЦРЛ запропонував провести конкурс на дану посаду, і міська влада пообіцяла його провести, але потім. На думку мера Руслана Трибушкіна, керівник медичного закладу повинен бути не обтяжений знаннями. Да, Скажіть, будь ласка, ви в державних учреждений займається гарячі до усіх Ні. А ви маєте образування услуг? Управление здравоохранением. У меня нет больше вопросов. Потому что, что это должен быть человек, что вы, который, который да, имеет да. образование, имеет стаж да. работы на управляющих должностях. Да. Хотя, бы за, хотя бы не частной медицины, а это должно быть государственное лечебное учреждение. Знать структуру, знать приказы МОЗ. Потому что хоть и частные лечебные учреждения и занимаются тем, что они тоже работают по приказам МОЗ, но это все равно очень большая разница. Вы вот знаете, я с вами абсолютно согласен, это вообще, конечно, здорово, но вот практика говорит о следующем. Зачастую лучше взять человека, который не обременен какими-то знаниями, и... Можно я... Можно я... Можно... Да... Вы, вы, же не... вы же не дали мне договорить. Давайте я договорю. не обремененный какими-то знаниями для чего? Для того, чтобы человек... Я уверен, что в коллективе достаточно много специалистов, которые помогут разобраться и выстроить правильно взаимоотношения. Я уверен, что у Валентины Андреевны есть желание, а с вашей помощью все получится. Тем более она пришла не разрушать, а наоборот выстраивать и создавать. Еще вопрос. Коллективу придется сложить. Я думаю, коллектив будет легко. Уверен, да, пожалуйста. Нагадаємо, що за останні три роки, коли до влади прийшов Руслан Трибушкін, у Покровську змінилися практично всі керівники бюджетних установ та комунальних підприємств. Майже на всі керівні посади було призначено мешканців сусіднього Мирнограду. 2019-й не став виключенням. Нещодавно змінився керівник КП «Покровськ тепломережа, а сьогодні головний лікар ЦРЛ. Ці зміни не можуть відбуватися без певних наслідків, як для колективу, так і для пацієнтів. Головне, щоб ці кадрові перестанови відобразилися. на якості обслуговування позитивно і саме для пересічних громадян.